Привет, YouTube, вы на канале Кино HD. С Вечными в кинотеатрах возникают вопросы о продолжении. Вот все, что мы знаем о потенциальных Вечных 2, включая сюжет, состав и дату выхода фильма. Вечный, большой и амбициозный проект Marvel, и еще неизвестно, получит ли он продолжение. Вот все, что мы знаем о потенциальных Вечных 2. Фильм, лауреат премии «Оскар» Хлоя Чжа, представляет собой одновременно обширную историческую эпопею и размахивающую тысячелетиями историю любви, привносящую в жанр супергероев нечто совершенно новое. Вечный, возможно, пока что является самым рискованным предприятием Marvel, но также является давно назревшим шагом к истинному включению и представлению в Marvel во многих отношениях. Если Вечный 2 действительно произойдет, будет интересно посмотреть, сможет ли он снова раздвинуть границы формулы Marvel. Вечный рассказывает историю древней расы пришельцев, которые были посланы на Землю тысячи лет назад небожителем Аришем. Их миссия – защищать человечество и охранять его от угрозы девиантов, смертельных врагов Вечных. Тысячи лет они жили в тени, разойдясь 500 лет назад. Но когда девианты начинают возрождаться, Вечные должны воссоединиться, чтобы спасти планету, которую они любят. Пока не ясно, как будущий проект Marvel будет иметь кассовые сборы. У Вечных самый низкий рейтинг критиков из всех фильмов Marvel, но у Вечных также одни из лучших предпродажных билетов на 2021 год. Это заставляет задуматься, получит ли Вечный 2 зеленый свет, или Marvel согласна позволить Вечным создать несколько историй и персонажей, но в остальном это будет одноразовый фильм. Что касается продолжения, вот все, что известно о потенциальных Вечных 2. На данный момент ответ на вопрос, сделает ли Marvel Вечных 2 или нет, является большим вопросительным знаком. Пока что, за исключением невероятного Халка, который был канонизирован задним числом в Marvel, каждый фильм Marvel об отдельном супергерое или команде имел сиквелы. Даже у Черной вдовы не исключено возможное продолжение. Но Вечный может быть единственным фильмом Marvel, который настроен настолько хорошо, что должен быть основой для более крупного Marvel, а не стартовой площадкой для отдельной франшизы. Давний продюсер Marvel Ник Мур даже сказал в недавнем интервью, когда его спросили о сиквеле Вечных, он сказал: это не то, что нужно обязательно иметь. Очевидно, у нас есть идеи, куда мы могли бы пойти, но нет жесткого правила, согласно которому у нас должны быть 3 из этих вещей, и это первое. Marvel всегда была немного уклончивой в своих ответах на вопросы о будущем, но ясно, что они не торопятся дать зеленый свет для Вечных 2, по крайней мере пока что. Если предположить, что действие Вечных 2 происходит полностью в наши дни, то все актеры, чьи персонажи дожили до конца первого фильма, могут вернуться, учитывая, как они были убиты в Вечных, маловероятно, что Аджак Сальмы Хайек или Гильгамеш Доннелли вернутся, за исключением воспоминаний. Большой вопросительный знак – лидер Вечных Ричарда Мэдден в роли Икарис. Последний раз его видели в Вечных, он летел на солнце, пытаясь сгореть и убить себя, но неясно, возможно ли это вообще для Вечного или Аришем может каким-то образом воскресить его. Несмотря на комментарии Мура о том, что продолжение не обязательно, Вечный определенно оставляет немало сюжетных дверей открытыми, если Вечный 2 получит зеленый свет. Для начала возникает вопрос, как Серси смогла превратить девианта в дерево. Фильм дает понять, что раньше она не могла этого сделать, поэтому могло показаться, что силы Серси внезапно резко возросли. Это тема, которую можно изучить в сиквеле, особенно если не только Серси испытала увеличение своих способностей, но и все Вечные. Есть также история космического приключения, созданная в самом конце фильма и в середине титров. Вечные Тена, Макари и Друик взяли свой космический корабль домой и покинули Землю, чтобы искать другие планеты с Вечными по всей галактике, но все они, похоже, пропали. Это могло быть связано с тем, что они также выяснили свою настоящую миссию и противостояли Аришему, побудив его захватить их, как он сделал Серси, или это могло быть что-то еще большее. В любом случае, звездный лис Гарри Стайлса наверняка знает, где пропавшие Вечные и как их вернуть. Есть также земные, человеческие истории о Фастосе и Спрайте. Брак и отцовство Фастоса обязательно изменится теперь, когда его сын узнает, что он инопланетный супергерой. Что касается Спрайта, Серси исполнила свое желание стать человеком в конце фильма, но неясно, что именно это влечет за собой. Даже если Спрайт сможет сохранить свои способности, переход к тому, чтобы быть не просто человеком, а человеком, чей разум был в тысячи и тысячи лет в теле ребенка, представит свои собственные серьезные проблемы. Наконец, Дэйн Уитмен должен стать сценой финальных титров фильма «Черный рыцарь в Вечных» из Marvel.
Он персонаж, который может оказать большое влияние на четвертую фазу в Марвел, в том числе выступить против Канга Завоевателя или возглавить следующий состав Мстителей. Он может получить свой собственный сольник, но учитывая его отношения с Серси, было бы странно, если бы он хотя бы не появился в Вечных 2. Похоже, Марвел не спешит нажимать на зеленый свет Вечным. Они не торопились, создавая первый фильм о Вечных, и даже до того, как пандемия ковид отодвинула назад весь их список четвертой фазы Марвел, студия была более довольна тем, что замедлила работу над продолжением после завершения саги о Бесконечности. Даже если у Хлои Зжао был готов сценарий для Вечных 2, у Марвел уже есть фильмы, запланированные как минимум на лето 2023 года. После этого появятся два безымянных фильма Marvel с датами выхода 13 ноября 2023 года и 16 февраля 2024 года. И в разработке уже находятся фильмы без даты выхода, которые, вероятно, будут иметь приоритет над Вечным 2, в том числе Блейд, Фантастическая четверка, Капитан Америка 4, Дэдпул 3, как сообщается, а также Громовержцы и Нова. Учитывая, сколько времени нужно, чтобы снять фильм Marvel и пройти его постпродакшн, а также все остальное, что у них уже есть в разработке, Вечные 2, вероятно, что сиквел не появится в кинотеатрах до 2025 года. На этом видео подошел к концу, ставь лайк и подпишись, а также не забудь колокольчик, чтобы не пропускать еще информации о фильме. С вами был Кино HD, всем пока-пока, братья.